Первая страна была такая интересная, как Молдова. То есть я отмечал там день рождения. Вообще такая сложилась традиция. Новый год и день рождения каждый год праздную в новой стране. И вот все началось с Молдовы. Я поехал в гости к другу. И вот с этого все, наверное, и началось, в принципе. Не знаю, амбициозная цель, мечта чуть ли не на всю жизнь. Ну, 193 страны – это страны, которые входят в ООН. Вообще их гораздо больше, непризнанных там республик тоже, там 240, по-моему. Но вот к этому стремлюсь, да. Вот за несколько лет это вот 33. Если брать последнюю зимовку в Индонезии, на Бали, то я попробовал рафтинг и попробовал серфинг. То есть серфинг мне не очень понравился, рафтинг вообще отличная вещь. Нужно будет где-то еще посплавляться по какой-нибудь реке. А если брать кухню, то у меня эксперименты были позапрошлой зимой, это во Вьетнаме, когда я пробовал там черепаху, крокодила, страуса. У меня был перелет еще дальше в Сингапур. Там снижал температуру как мог, и 1 января я оказался в реанимации в Сингапуре, когда там, как в голливудских фильмах, там скачал с капельницы, меня откачивали в реанимации, и тогда просто оказалось, что это у меня легкая форма ДНГ. И мне тогда выставили счет на $18 тысяч только за одни сутки. Но благо у меня была страховка, страховая компания мне все покрыла. Знаете, это такой был стереотип, у меня тоже, в принципе. Казалось, что ой, как это дорого, как это там кошмар. А когда ты можешь выцепить очень красивые дешевые билеты на перелет, а потом каучсерфинг, например, там, или у друзья, знакомые, или в принципе хорошие люди там оказываются у тебя на пути, то все это кажется, оказывается недорого. Индивидуальный предприниматель и тоже больше года работаю сам на себя. То есть свои клиенты и занимаюсь именно продвижением в сети. То есть это моя основная сфера деятельности. И за счет этого могу, в принципе, находиться где угодно в мире, потому что главное, чтобы у меня был интернет. Тогда я могу работать. Главное начать, и я не знаю, можно это сравнить, конечно, с наркотиком каким-то, ты не можешь остановиться, потому что столько всего интересного, оказывается, есть в мире, столько всего хорошего можно посмотреть, и глядя на то, что происходит вокруг тебя, думаешь, как я в этом жил столько времени.